Всем привет! Сейчас я расскажу вам, как быстро просто подключить диодную ленту к аккумуляторам шуруповерта и сделать там самый примитивный светильник, который будет вам служить долго и надежно. Я покажу вам это на примерах двух аккумуляторов. Это никель-кадмиевый 18,5 вольт и нового поколение литий ионы Они чем отличаются это с самими элементами и контактами на корпусе аккумулятора. У никилькадневых аккумуляторов старого типа они ну, снаружи. Новые шуруповерты выпускают с аккумуляторами закрытого типа. Чуть сложнее будет подключение, но в принципе все оно работает. Начнем с простого. Старенький аккумулятор от шуруповерта берем диоды припаиваем к ним две ножки плюс и минус на самой ленте обозначено где плюс где минус вы не, не перепутаете и самый простой вариант просто подключаем напрямую к шуруповерту это вариант с тремя диодами вариант с шестью диодами. Ну, как вы понимаете, светит оно в два раза ярче. Я делал и 9 диодов, ну и больше подключал, но самый эффективный светильник это 3-6 диодов. Эффективный в плане длительности работы. Теперь немного о аккумуляторах закрытого типа современных, там где стоят новые эти литионные батареи. На всех аккумуляторах, как и на старого типа, и на нового, есть обозначение, где плюс, где минус. В этом плане вы не перепутаете. Но закрыты внутренние контакты аккумулятора. Там не так просто будет вставить туда контакты от диодной ленты. Поэтому ну, у меня было медная как медная фольга скажем так очень тонкая медь я просто сделал из нее небольшие насадки на сам кабель вот опять же здесь все подписано подключаем клеммы в аккумулятор и диод светит 3, 6, 9 можно. Ну, как вы сами понимаете, чем больше диодов, тем быстрее сядет аккумулятор. Все, это самый простой светильник из диодной ленты. Спасибо вам за просмотр. Я надеюсь, что вся вышеизложенная информация вам не понадобится. Если понадобится, то как можно реже подписывайтесь на канал, пишите комментарии. А для самых стойких из вас, и особенно для моего подписчика номер один, это Григория, анекдот. Выходит российская разведгруппа на территорию Украины, там около шести человек. День нет, два нет, три нет, командир уже волнуется, возвращается. Возвращается только один человек, разведчик. Весь в порванной форме, побитый, в крови. Живого места нет. Командир спрашивает, что такое? Что случилось? Он говорит, товарищ командир, это село мы просто так не возьмем. Нужны калибры, артподготовка, грады и потом танки. Только танки. Он говорит, да что случилось? Где остальные? Товарищ командир, нет больше остальных. Давайте калибры, грады и потом танками. Только танками. Командир, да Та что ж ты мне такое рассказываешь? У вас же там шесть человек ушло. Где остальные? Почему? Как? Только один. Товарищ командир, умоляю. Калибры, грады и танки. Там у них в том крайнем доме такие злые две собаки.